Добрый день, уважаемые жители Бушевушинского района. Как всегда, традиционно по пятницам мы выставляем дополнительные пешие наряды совместно с представителями добровольных народных дружин. В минувшую пятницу, 22 числа, состоялся развод, который был организован руководителем отделения Вд России по Бушевушинскому району полковником полиции Абрамовым Валерием Анатольевичем, который начался в 18 часов с инструктажа личного состава. Всего было задействовано в разводе у нас 6 представителей ДНД в селе Большая Глушица, 6 сотрудников отделения внутренних дел, значит, из которых трое патрулировали по селу Большая Глушица непосредственно на улицах. И, значит, трое сотрудников на улицах сельских поселений района. Поселения, соответственно, у нас делятся по утвержденному графику и примерно выходит значит, один раз в неделю независимо, пятница, суббота или воскресенье, выпадает одно сельское поселение, которое подпадает под патрулирование. Развод начался с инструктажа всего личного состава. В том числе были задействованы у нас дополнительный экипаж ДПС, который также выполняет функции охраны общественного порядка на улицах села Большая Глушица. Инструктаж э, начат был у нас доведение оперативной обстановки дежурным непосредственно дежурной части. Затем был проведен инструктаж сотрудниками по делам несовершеннолетних, сотрудниками оперативного подразделения, инспектором по надзору и, соответственно, инспектором по административной практике. Доведены соответствующие законодательства, Недопущение употребления спиртных напитков на улице, так же как и курение в общественных местах. Впоследствии после инструктажа был проведен развод и отдан приказ руководителям о заступлении нарядов на службу.